Мое мнение, если бы Людмилу Ивановну скоро богатька, там, ну, те люди, которые против нее подали в суд, нема пытаний. Я не считал закон про иллюстрацию, я и не считал. Но я так предполагаю, что там есть какие-то органы, да. Если бы тот орган, на основании каких-то действий, тоже принял такое решение, я бы сюда не пришел. Когда я сюда пришел, о том, что он написал заявление, я не знал. Это я здесь услышал, я знаю, да? Я Но Коля написала заявление, Коля я сюда я пришел, желание мне сразу уйти, не высказать свое возмущение, нету. Вот я вам высказал, мне на душе спокойно. Янукович сохранил мир. Вот это его одно достоинство. Если был соответствующий там комитет или же этот, как его, или суд рассмотрели и приняли решение, что там нарушено, да, я бы слова не сказал. Почему я говорю, я выступаю за законодательное государство, а не за государство а не за государство а дворовой шпаны, которую пользуются всякие проходинцы, понимаете, я которые хотят махну. устроиться где-то там, ну, тепло, кетел, вот и все. Я член партии регионов 10 лет, и когда сейчас орут партия регионов, это бандиты, это я бандитка. Я в шостому поколінні черніговчанка. Какое моральне право мають використовувати ці балончики в світовий день, я ж говорю, не влаштовує? Пишіть, звертайтесь і мирними методами, не гадостю пишіть. Те, що пише зараз тунік Фріз, теж багато гадості, вона пише на тушкарабагатька. А треба ж стати на ту ж сходинку, де скарабагатька, і прийняти рішення.